Знаешь, какая вкусная. А некоторые вещи, Американские есть, газы. которые вообще не разглашаются. Например, эти слезы наливающие, которые, наверное, все знают. Они же не разглашаются. Он уже сам сказал. Они не Нет, понятно, разглашаются, что потому это что все знают. силиконовая смазка, но Ты какой знал. силикон? Сухой. Никто не говорит. Он сказал, сам. Сухой силикон. То, что Серега подогнал. Не, не сухой. Мокрый. Наливаешь, отдыхаешь. сухой Могу силикон? литрами его завозить. Ну да. По спекулятивной цене. Сухой силикон, который потом разбавляется. Нет, не тот. Какой? Макс? Нет, а что? Прям так что? Очень хорошо скользит. Очень хорошо скользит. И он очень текучий. Там он лаваш есть. Конечно, дешевле. На другом